Люди прям не выдерживают. Ну, многие говорят, что все, я устал, я хочу уехать отсюда. Работаем. Прежде всего, Россия принесла цивилизацию. Вот так вот идет вода в Кировском районе на улицу Уральской. И сколько это будет длиться вообще? Если вам надо, заказывайте. Есть фирмы, которые привозят воду. Вам привезут хоть тонну, хоть две. Пейте, можете опиться. Не дороже трех с половиной рублей. То есть получается ситуация с водой, это как последняя капля уже. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова. Я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі каналу Курбанова Лайф. А це свіжий огляд російської антипропаганди. Я знаю, що завжди ви чекаєте саме цієї години і саме цього випуску, Бо знаєте, що тут буде багато веселого, кмітливого, і ми обов'язково пожартуємо над нашими ворогами. Але перш за все, не забувайте нас підтримувати своїм лайком, підписуйтесь на ютуб канал Курбанова Лайф, коментуйте почути побачення і звісно отримайте надзвичайне задоволення. І навіть ритися в помиті, і навіть збирати викинуте для росіян це теж норма. Тільки би Путін не уходив. Только б Путін жив на 120, пожалуйста, ми будемо їсти даже говно. Тіктокер з бабками, з путіністками. Риється в смітнику і каже, що там, звісно, є чим поживитись. Помідори, хліб, гриби. Трошки дурно стало, аж запах пішов через екран. Каже, хто ж таке добро викидає? Хто такий багатий на цій Росії? При тому, що викинуте, вже не свіже і навіть протерміноване біля смітників дуже часто на Росії бувають в буквальному сенсі бійки. Еще чем поживиться нам, а? Нет, то хватит. Что там? Хватит, хватит. О, вам целый ведом. ух ты! Это выкидывают то такое доброта. Можно мне помидорки с хлебушком, а? Куда, куда? Грибы, грибы. А, ну, да, а прям в руки, ну, ладно, че, жалко, в руки. Давайте в руки. а он прям Ну ладно, что вам жалко, ждать мне немножко Морковки, морковки дайте. О, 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 о. Сколько добра, а? Кто же выкидывает такое доброта, а? Быстрее, Вот мой пакет, мой пакет. Мой пакет. Дойдем. Спасибо. О, яблочко. Что там есть? Світла возьму одну ладно? світло Да я одну возьму на борщ, хватить, на борщ. Спасибо люди добрые. Пойду хавать. А я ще потім задаюся таким банальним питанням: як же наші мешканці на тимчасово окупованих територіях так швидко звикають до бидла життя? Так швидко забувають про те, як нормально вони жили у складі України. Донбас це якраз приклад нездорового експерименту, який був поставлений над нашими людьми. Води немає. Люди продовжують робити собі спеціальні запаси. Всі біля водонасосної станції набирають хто скільки може нести із собою. Бо вода з кранів просто струйкою тече. Навіть в тих будинках, які самі собі робили водопровід, немає води. Люди не знають, як довго в таких умовах можна прожити тим паче влітку. Але ж ми знаємо, що цей експеримент почали ставити ще в 2014 році. Возле водонасосной станции набирают во что только могут. Насколько это им хватит. Запас воды надо сделать на три дня. Время без 27. Вот так вот идет вода в Кировском районе на улицу Уральской. Мы многострадальный дом на этой улице. Мы сами сделали воду. Три года просили, умоляли. Куда только не обращались, в итоге сложились, все сделали сами. Теперь вот... Даже месяца не прошло, как. Я думаю, все уже слышали новость: что с 21 июля, то есть сегодняшнего дня, в Донецке Макеевке, вода будет раз в три дня из-за острой нехватки воды. Будет раз в три дня с пяти вечера до 9 вечера. Как вам такие новости? Как, тут, как вы думаете, сколько мы э, будем жить в такой обстановке, с такой водой? Дождался ли кто-то сегодня воды? И кто знает точно график, как это будет? Давайте рассуждать, обсуждать эту проблему насущную. И сколько это будет длиться вообще? Я з в шокі літа на двоє, двадцять перва Але цікаво, що є і ті, хто виступає проти тотальної зради. При тому, що пам'ятайте, ми тільки збираємо інформацію. Ми слухаємо зрадницю банцян. Ми бачимо, як місцеві стоять у чергах. Але здається, все те, що показують містяни, все те, що потім ми збираємо і показуємо, як сьогоднішнє життя на Донбасі. Деяким пропагандистам і тим, хто зацікавлений, і хто заробляє на житті в Донбасі, на Донбасі це не подобається. Тож знаходяться і ті, хто кажуть, що проблема із водою на Донбасі трошки прибільшена, що насправді на всіх автомийках є вода. Хто взагалі сказав, що немає води, можна замовити тонну, три, десять і все це привезуть. А все тому, що довкола, нібито Донецька, безліч водойм і мільярди кубів. Але ніхто цим не займається. Хоча здається, що таким чином можна сказати, що кожен може й сам справді поїхати із будь-якого озера чи річки назбирати собі воду. Але сучасні комунікації благо будь-якого міста, це коли ти відкриваєш кран, а не везеш із собою баклажку. Можливо, в цьому є проблема того, як цей мужик готовий жити, і як всі жили і не знали про проблеми із водою. Під час того, когда там была Украина. Вода в Донецке, да, проблема номер один. А кто сказал, что воды в Донецке нету, а? Все автомойки, вы когда заезжали на автомойку, чтобы не было воды, все автомойки работают круглосуточно, можно сказать. Заказывай, тебе привезут тонну, две, три, десять. Значит, она есть, под заказ она есть, питьевую воду все покупают. Если вам надо, заказывайте, есть фирмы, которые привозят воду. Вам привезут хоть тонну, хоть две, пейте, можете отпиться. Но по 5 рублей. Видите вот этот водоем? Здесь миллиарды кубов, миллиарды кубов. Донецк в день потребляет миллион кубов. Вы представляете, одного вот этого водоема хватило бы, наверное, на все лето. Таких водоемов куча по Донецку. Сахалин, вот этот, я не знаю, как этот называется. Первый городской, второй городской, третий городской, Кальмиус 2 водоем. При хорошем э, распределении воды воды бы хватило всем. Почему-то никто, почему никто этим не занимается. То же самое опреснение воды. Э, куб воды опресненной стоит всего лишь 3 доллара. Понимаете, 3 доллара это те же самые 3-4 рубля. Так почему не опреснять и в Мариуполе построить завод опреснен... для опреснения воды? и продавать людям воду. Да, она будет дороже, чем сейчас, но она будет свободна. Израиль, посмотрите, страны, сколько пользуются э, опресненной водой и сельское хозяйство, и продают нам то же самое, Египет, и картошку, и все. Почему у нас не опреснять, почему не воспользоваться вот этими водоемами? Под заказ, повторю, под заказ вода есть, хоть 10 тонн вам привезут, и питьевую, и техническую, но в кране ее почему-то нету. Кто-нибудь объяснит мне, почему так происходит? І виявляється, що тепер найбільша проблема це не те, хто 8, 10, 11 років домбив Бомбас. Ні, люди їдуть через відсутність води, що, звісно, є нормальним і зрозумілим. Останнім часом життя стало надважким. Наді найкраще сподівань на те, що щось зміниться у місцевих немає. Тенденції такі, що говорять, що чим далі, тим тільки гірше. Вже багато хто не витримує, хоче їхати із. Східних регіонів України. Скільки років вони живуть надіями, що щось зміниться, Чи поширенко кожного дня розповідає, як доклав про ситуацію в Москву? Уважаемые друзья, продолжаем борьбу за воду. Вижу вполне обоснованные претензии и вопросы со стороны жителей, которые приходят и ко мне в чат-бот. В связи с этим поручение правительству и профильным министерствам. Значит, первое обеспечить ограничение цены на питьевую воду в розничных точках не дороже 3,5 рублей. По тем коммерческим а, структурам, которые не соблюдают данное ограничение, информацию передать в правоохранительные органы и федеральную антимонопольную службу для принятия соответствующих решений. Второе. А, дать предложение по пересмотру нормативов потребления воды у тех а, граждан, у кого не стоят счетчики. Потому что те нормативы, которые сейчас приходят в платежках, они не соответствуют реальной, реальному положению дел. Невозможно в наших условиях с ограниченными графиками, с ограниченными напорами ну, просто набрать и использовать такое количество воды. Даю на проработку предложения два дня. И третье, необходимо просчитать количество емкостей для расстановки по тем дворам, где существуют риски несоблюдения графиков и другого рода сбоев по территории а, республики, где а, у нас введены ограничения. Уважаемые друзья, работаем! А все лишается. Если не на том месте, то стоишь, что только ешь. День всем. В последнее время что-то волнительная тенденция появилась. Среди, ну, в сети, среди моих окружающих людей уже как-то последние недели, ну, как с водой у нас фигня началась. Люди прям не выдерживают. Ну, многие говорят, что все, я устал, я хочу уехать отсюда. То есть, ну, как бы это я уже слышу не от одного человека. Ну, потому что, как бы, были надежды, что все наладится. То есть, сколько лет мы живем в этих надеждах и, ну, не налаживается пока. И люди, люди в поисках более комфортной жизни хотят уехать. Ну, правда, не знаю, куда тут можно уехать Россия, Беларусь. Другие пути нам закрыты. То есть, получается, ситуация с водой это как последняя капля, уже кирчаша переполнена. А что для вас было бы последней каплей, чтобы вы смогли отсюда уехать с нашего любимого города? Тут Машка Алкашка. Марія, ака люблю боярошник» запропонувала в Росії започаткувати день боротьби із русофобією. Хоча здається, вона назвала це день русофобії, а означається, а вже це означає, що вона мала на увазі день, коли росіяни мають має не робити не любити росіян. Одним словом, росіяни дуже гостро відчувають, що світ їх не любить. А що тут раптом з'явився казах і каже: Ні, ні, подождіть. Ви ж я Росію Росії, люблю, і готов за нього. Заступіться і буду говорити тільки теплі і хороші слова, адже якраз по світу і кроку та сама русофобія. Дивовижно чи знає Казах, а ми це теж багато показували. Як Росія каже, що наступним має стати Казахстан, що у Казахстану є ісконно-русські землі, які її треба повернути, і ми нагадаємо, що спочатку приходить Росія через. Мол, через свою культуру, через побудову чего-то, школ и не только. Ну а далее обязательно едут и танки для того, чтобы забирать свои. Прежде всего, Россия принесла цивилизацию. Мы очень много выиграли от того, что когда-то мои предки решили присоединиться к России. Мы очень сильно выросли цивилизационно и стали передовыми. Россия принесла моим предкам не только цивилизацию, но и мир. Была отменена работорговля, прекратились разбойничьи набеги, угоны скота друг у друга, междуусобные войны, которые приносили нищету, ослабление и уносили сотни жизней ежегодно. Мои предки получили возможность наконец спокойно работать. Больницы, школы, дороги, в первую очередь железные. Русские построили первую железную дорогу, новые предприятия, станки, машины для упрощения производства, организовали почту, телеграф и многое-многое другое, как вы называете, колонизацией. Кстати, в то время глаз свой глаз положили англосаксы. И в силу того, что Россия была ближе и мощнее, англосаксам не удалось сделать из той территории, на которой жили мои предки, очередную колонию. Почему? Потому что мои предки были мудрыми и прекрасно понимали, чем им грозит англосаксонская власть, покрывшая своими колониями весь мир. И один за другим народы уходили в подданство Русской империи, а другого варианта выжить не было. Потом вот это, как вы говорите, колонизация, да? продолжалось в составе союза нерушимых республик свободных, которых сплотила на веки Великая Русь. Строились фабрики, заводы, больницы, электростанции, кинотеатры, библиотеки, школы. Оккупанты поднимали регионы, создавали целые отрасли промышленности. Заставили учиться даже девочек, какая жестокость! Был открыт первый университет. А сколько русских ученых посвятили свою жизнь здесь, изучению истории и культуры, а? Сколько инженеров, геологов, просветителей и этнографов работали на благо для нас. Именно русские открыли в Средней Азии, залежи каменного угля, меди, свинца. Та же нефть это плод русского инженерного поиска. И это только вот такой вот малюсенький пример того, как шла жестокая колонизация. И теперь вот русофобы хотят добиться отката назад, внушают, что все русское это чужое, что нужно отказаться от всего русского и от связей с Россией. Ну і цікаво, чи готові проросійські казахи їхати до Росії? Бо здається, що останні декілька років диктують тенденції до дивовижних змін. Чим далі, тим цікавіше буде жити на Федерації. Тут в Росії провели дуже і дуже цікаве соцопитування. Питають а що будуть робити місцеві, якщо все ж таки заборонять використовувати інтернет? Все не буде ані повільного, ані швидкого ніякого. Ну і реакція кажуть росіяни, що буде погано. До інтернету всі звикли, хоч це й погана звичка. Я тільки не розумію, що саме погана звичка. Дивитись порно чи шукати, наприклад, якусь корисну інформацію: читати літературу, дивитися, що відбуває у світі, читати новини, розбиратися в СВО. Як саме ви збираєтесь використовувати інтернет кліпами шамана? Чи все ж таки науковою літературою. Але незважаючи на те, що росіяни кажуть, що це буде погано, і в них забирають щось дуже важливе, правильно, робити вони з цим нічого не збираються. Яка буде ваша реакція, якщо в Росії запустить пользуються інтернетом? Я думаю, реакція буде не дуже поважительною. Вже до к нему. це погана привичка. Ну. По сути, плохая Ну, любую привычку можно же исправить Это будет очень сложно Насчет этого Ну, как вы думаете, наше государство справится с этим? Не, не, во, не везде Только в некоторых, может, регионах А в других, может, не будет А в каких вы думаете, оно не справится? Ну, в Угличе справится? В Угличе, наверное, нет Не справится да, Мне кажется, даже нигде не смогут справиться Без Ну, лучше интернета. бы его и не было как бы да? да он все равно нужен ну, это же книги технологии. мы вам ну книги мы вам оставим а Оста... искусство Ладно. нет искусство сходите в театр кино посмотрите телевизор вам оставим да, мессенджеры да. может быть проверенные останутся какие-нибудь на телефонах но но вот на... Все. это уже нельзя ну, убирать мессенджеры да ну но ну, чужими тоже нельзя пользоваться не надо лучше пользоваться согласитесь Телеграмом и ватсапом сейчас, почему то сейчас сейчас макс вы выйдет у нас знаете, да? Мессенджер, Макс. Не, не знаю. Наш отечественный. Не слышал. Угу. Но если вам скажут не пользоваться сторонними мессенджерами, вы не будете видать это делать, не будете пользоваться. Наверное. Если будет возможность, может, буду пользоваться. Нет, но вам дадут замен другой. А сколько это лет уйдет на то? Вы его уже разработали. Зробити, де така з в тому, що там мало інформації А Так вам підпису дайте. І на цьому, друзі, в мене все. А ви, звісно ж, не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Обов'язково коментуйте, почути, побачене. Звісно, підписуйтесь на ютуб канал Курбанова Лайф, якщо ви ще цього не зробили. І бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!